see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds. В детском саду, особенно в Москве, очень многие молодые родители приводят детей, у которых, по сути, нет бабушек и дедушек. То есть кто-то приезжает издалека, кто-то из ближнего Подмосковья, но бабушек и дедушек нет. А Степан Семенович у нас оказался филологом, философом и человеком, который на самом деле искренне любит детей. И в какой-то момент, достаточно внезапно, с наступлением холодов, захотелось зажечь камин и создать такую сказку. Степан Семенович к этому отнесся очень великодушно. Это определенно очень большой труд для него — дойти, прийти, расположиться так, чтобы его услышали. Но дети к нему относятся совершенно как к сказочнику. Такой Оля Лукоя. Вот только в реальной жизни, когда родители спрашивали у нас, а чей дедушка, собственно, пришел к нашим детям, начали сказать: наш общий дедушка. Вот. И теперь ребята встречают Степана Семеновича как своего общего, есть сын полка, у вас есть дед полка. Я пошел на пенсию, когда мне исполнился 81 год. То есть вы не могли без детей? Нет, не мог. Вот это все. И от того, как они звучат, дети хорошо воспринимают. И они еще в садике понимают, что That I never knew, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful